Это документ публичный, вы открываете интернет. Нет, вы читаете, сейчас меня пригласили, но я не, попросили, попросили. не приглашала, а вы сами пришли. Подождите, зачем этого не приглашала? На комиссию вы приходите, берете счет об оплате. Слышите, об <просил> оплате? Нет, возьмите Пойдемте на маму. Нет, я не буду его оплачивать. Так вы хотите счет или оплату? Да, я это хочу, не чтобы не посмотреть. Посмотреть. вы мне показали, да. вот вы пишете заявление, вам детально по каждому месяцу, по каждой цифре делают расшифровку. Да. Это не минутная да. цифра. Это сейчас дня рабочего времени. Так, все. Я все, все, это все. уже не Нет, не все. мои документы на основании какого-то числа. Вы слышите? подождем пока общаться в такой, ну, может, и сетка в коридоре, она просто будет целый день стоять. Она я целый стоит. день стоять не буду, у меня тоже так раз различное время. Вы не слышите меня. Я вас я слышала, вы, раз меня вы? Вы? вы меня не ознакомили. На каком основании вы мне начислили 500 рублей? Я не ознакомлю от а детализации суммы, я вам даю только счет здесь. И вы знакомитесь со своими документами, вот у вас я, к... я Послушайте вами, меня, пожалуйста, вы задали мне я мне дала? девушка? На каком мы основании вы, вы начислили вам деньги? Вы пишите заявление, и вам юрист детально делает расшифровку. Вы сейчас мне эту сумму объявляете. Сумму общую, да, пойдите получите. Объясните мне, почему вы мне начислили 500 рублей? За что? Скажите, пожалуйста. Мою охрану вызывают. Да, мне нужна девушка-эксаманта, потому что, то там надо заявление вся дитализацию я решила начисления, на каком основании она просто будет мне стоять на гаишни, то что не связно, она должна писать. Визитная высыпную не закончить. Я уже все закончила. Не, показывайте на каком основании. Я уже начинайте. На каком не Я вам сказала на основании газового закона. Это публичный. Это публичный закон. Есть закон Украины на основании которого

у нас я, не делаю. Делаю. я не дерусь, я не ругаюсь. Мы не можем Все, подождите, мы, ну, Я не ваша В службы. Вы представите службу, правильно? Давайте я не службу, а по делу. По делу. Объяснила Нет, мне, что мне что почему вы... Выставили И мне там, такую сумму. Там ситуация такую же делала, но без. Я растер, ситуацию никакую не делала. Я не дерусь. Подождите. Да я ничего не смогу. Я вам на следующий день дадут. Не признаюсь хочется... роспись. Подождите. Сейчас, сейчас ничего сейчас не было. На комиссии мы не расписываем сумму задолженности. должность. Да ничего не должны. Вы, Вы мне не сказали, почему такая сумма? Потому да, что да. вы не предоставили справку в течение месяца об изменении состава у меня семьи. Не это не мои ставку. вопросы, это вопросы вот, вам. у вас есть. везде конфликты, вам не нет, дают справку. Нет, нет, подождите, перебивайте. Там вам не дают справку, здесь вы не могли, здесь вы не хочу, здесь я не могу, а здесь мне сейчас объясните. Давайте по процедуре. Есть обращение граждан, вы пишете, вам объясняют, и вы дальше сможете в суд куда угодно пойти. Не надо, девушка, пожалуйста. Вот именно, давайте не будем. Давайте, давайте не будет. я платила за двоих человек. Уже должны были предоставить справку в течение что? месяца обо всех изменениях, которые происходят в вашей старой Справка у вас есть. Вы, да, вы слышите? слышите? Мы, Дорога. вот вы на Вы Каждый месяц. Почему? Почему? Вам напишут ссылку документа, понимаете, это же не мы с вами придумали это. На тариф, на... почему он такой, а не другой, по каждому месяцу он будет разный. Ой, вы, скажи, если платите, ой девушка. Я Друзья, за одного человека, вам, вам доносить за одного человека. За одного, за одного да, человека, девушка, детализацию, вредность. Да, да. Почему? Да, да. Потому, потому что сейчас, вы слышите в едином окне вам распишут сумму. эту сумму. Какую, да, в каком едином окне вы говорите? А я вам покажу окно. Не надо мне показывать. Покажите мне, из чего состоит эта сумма. Почему я должна платить по четверному тарифу? Не вам ответила. это вопрос. Это нет, цена. Вы не слышите, вы считаете, это всегда Это цена. Вот вы слышите, это цена. Покупки выравнивающихся технических трактов наших делят однако. Вот по этой цене нам так и Вы хотите сказать, что вы на первого человека закупили фашисты, а на второго? за я, я не хочу. хочу об этом сказать. Я хочу, что это на основании газового закона, на основании, уже за нас сами все придумали, это закупка, закупка газов по цене выравнивающихся технических трактов. Вы внимательно читаете, понимаете, что это не Есть, вот, есть тариф для населения до второго человека Дайте вы должны мне начислить. ну это... подождите. Я... Вы, вы сказали, что вашим коллегам Вы слышите? Вы слышите? Я ждала вас. Вы, вы слышите? Слышите? поменяли мнение. Я ничего не меняла. Вы девочка. поменяли мнение. Я сидела, считала ваш лицевой счет. И что вы рассчитали? Давайте сейчас будем обучаться. А вы делите мне, а что вы рассчитали. Вы слышите? Вам предъявили, вы говорите, я не хочу платить. Напишите заявление, я вам объясняю, почему мне такая сумма Нет, я сумма 500 рублей. Да, все, без да, Без объяснений, потому что мы здесь не объясняем. А что вы делаете? С вами знакомлюсь. Девушка, выйдите, пожалуйста. Да. Нет, ну подождите, ну объясните а по мне, это, стой, что это ты сумма? Ты? Я понимаю, что все время я, я тоже выпрещу, просто, я здесь деньги. а у а вас по нет, нет, нет. Сейчас, да. сейчас мы да. не будем. У а нас да. не два. Давайте, я не говорю. Подождите, Ага. Почему есть мой это, это... полс? что, что это есть документы, документы, ну, это... как, как, какой заявление... Я... Это... А то, что я согласна с, с -4, 4, 4, я не буду платить. вносить заявление. для этого надо написать заявление.

мне надо, надо знать, за что это квитанция. Короче, вы вы должны получите, мы вы 16. 16. Вы должны вы получить... Мы если я получу, я соберу 46 счетчиков. Родители, напишите, пожалуйста. Нет, тысяч. не мы Татьяна, не Это просто Татьяна, заходите. Сколько у тебя счетчиков? 15. 15. 15. 316. Да. 752 ну, человека у меня. <ш Meeting> и еще посередине 314, а <si disappears> то вообще не я не знаю. И что, вам приезжали устанавливать? Да, несколько раз пытались. И нас люди выходят и категорически против. На собрание решают против. И все, в общем-то, мы не согласны. на установку мало того, написали каждый вот в нашем СНД, каждый год ну, написал заявление, что согласно закону о коммерции, вы обязаны не поставить индивидуальный нет. счетчик квартиры. Никто на момент. Есть шестнадцати это... тоже самое. Я нет, да. я услышала, я услышала. Смотрите, что то есть э, э, дело в том, что то есть, э, нормативные документы меняются. И уже закон о коммерческом учете, правильно вы назвали, это была у нас программа, государственная программа, для которой выделяли, это не мы, не Гараганск выделяли, это государство выделяет деньги, то есть, где мы устанавливали сначала счетчики, там, где есть отопление, закончили, потом там, где есть газовые притоки, мы могу. почти их закончили, немного не успели, пока изменится. А теперь мы выполняем программу, выделенную на, то есть государственные деньги, это все проверяется на карьере, контролируется очень, где ставятся том счетчики. Уже о программе индивидуальных счетчиков речи вообще не будет. И э, вы можете даже их не ждать. Смотрите, я доскажу, а потом вы, вы скажете, просто чтобы мы не перебивали да. друг друга. То есть о том, что вы отказались и ну, как-то блокируете установку этого счетчика, это не перередитива мы не поставим на вам счетчик, мы переведем вас всех по граничным нормам потребления. Что такое граничные нормы потребления? Вот это что пыталась ну, я пыталась девушке рассказать. Смотрите, это те нормы потребления, которые были до э, изменения. И по цене, по цене, не для населения, а по цене, э, то есть э, уже на ну, наверное, нет есть, для... там по цене подтопку. Поток, да, пошел, да? А, значит, по да. граничным нормам, да. да, да. да. это по цене, да, да. то есть. Да. Да. То есть, по граничным нормам, это то есть, короче говоря, не лорву Но увеличить и 1, цена, а по 18.30, чтобы ну, проще было одно ну, понимать вам. Ja. 18.3 и по цене на сегодняшний момент. Вот ну, на 6, там 800, 800, 879. 800, Вы поняли, какая? То есть у вас будет практически в 2-3 и раза больше цена. То есть за потребленный газ по основанию на основании на основании закона Украины о коммерческом учете с их поправками и дополнением. То есть, эти поправки. Так это знайте, пожалуйста, к юристам. Ну что я вот сейчас искать его? Есть, нет, ну вы должны нам, кстати, номер нет. приказа, дату, дать, и все, мы дальше найдем. А просто можно так, еще, возможно, такой вопрос, как вы вы бы, взяли. очень это интересный по статусу. Вот мы платим, не про ГАЗБУ, да? да. Вот платим... А, вы про... вы а вот вы погодите, вы вопрос не дослушали. Я же не... я я вот, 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 вас не перебивал. Подождите, я с девушке не подождите, ответила. Или вы смотрите, если вы это самое, вы пишете письменное заявление, сдаете на все вопросы, которые... Вам интересуют ответы на основании какого закона, на основании какого нормативного документа? Вы поняли? Mm -hmm. Именно вот именно то, что вы. Сейчас одну секунду. Только только то, что вы ну, задали вопросы. Вот именно вот эти вот вопросы. Mm -hmm. Когда, если вы не хотите найти, сказать, там, это самое, какие изменения, на какой закон мы отбираемся. Это последний закон Украины на учете с их под дополнениями и изменениями. Поэтому вот ну, такая ситуация. Так вот, смотрите, мы платим не про газ. А у вас здесь спать Днепрогаз. Мы вообще хотим понять, как бы, ну, почему, если у нас отношения э, ну, денежные, товарно-денежные с Днепрогазбуд, то почему мы вообще решаем вопросы с Днепрогазом? Ну, как бы это раз, разные же два лица, Днепрогазвуд и Днепрогаз. Не правильно? Платить вы и так и будете, в газы, в газы. только ну, по да... нормам потребления, которые будут. Нет, так понятно, но я же говорю, вот мы у, у нас с ними отношения, почему... вот Не про будут не ставят счетчики. Ну, не ставят счетчики, не хорошо. Ставят так счетчики. а почему вы от нас... Они берут только оплату. О, они берут оплату. Но только у, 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 у нас договора с кем? А начисление производим мы. А договора у нас с кем? Можно вот уточнить вопрос? У вас договора и с нами, и с ними. Есть на поставку, есть на транспортировку. Вы, Нет, мать, у, да. у нас да. договор там Нет. У Непрогаз вас два был. договора должно быть. Читайте тоже. Два. Они Он публичные. тоже публичный. Открываете интернет, они публичные. У вас два договора. Не про газом, из него газ, и на транспортировку если ваша оплата есть хоть одна, он решил Дальше, вот у меня моментом? такой вопрос по закону. Он вот, вот закон, когда мы говорим про природную облигацию, там все же таки написано, что говорить индивидуальных счетчиков не будет. Но как бы вообще закон, если мы прочитаем, там же написано, что поставщик, установлю лечильник из поживоча. Правильно? Есть там нет. такая фраза? Нет, но там есть, но это не о том, вы А о чем говорили. Погодите-ка, я, я еще не сказал. Погодите-ка, погодите нет, я вам да. объясняю. Давайте, да, да. Погодите, бутылку, вот, дослушайте, бутылку, дослушайте, бутылку, дослушайте бутылку. не переводите, пожалуйста. Он Там написано, что в первом, это там шестая, шестая статья, если я не ошибаюсь, а есть первая статья, где написано, поживачи. Физичные особы. Физичные особы предприятия. Не перебивайте изменения. меня. Да, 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 слушайте меня. Вы можете... С изменениями можете... читайте все. Там, вы же что изменения. вы рассказываете. Все есть изменения. Я написано, что я буду заменить. Есть. Всех, я не давай. буду вам показывать. Вы пишете заявление, вам напишут со а всеми А это уже, просто. извините, не ваше дело. Mm. Ну, да, давайте, вы мешать, давайте мы Не ну, надо там ну, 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 писать, ну, что мы тут сидим. Бамбу курим. Но ну, я же не говорю, для чего вы сюда. Вы сразу тактично люди с одного дома. Я точно тактично объясняю мужчине. Ну, так я спрашиваю, меня перебивают, начинают. Потом для чего вы сидите, мужчина? То есть я вам ответила. Нет, ну, может, вот, я смотрю. Ну. Нет. Вот Пожалуйста. понимаете, это самое, я ответила вам. Уже в третий раз. Бабушка два, правда, объясняю два. Вам в третий не раз. Вот. Вы все поняли. Да, вам мы поняли такой же вопрос задает ваш коллега. Я не такой Вы точно такой же насчет будинковых лечебников и насчет личных. Я женщина объяснила. То есть закон о коммерческом учете с дополнениями, изменениями. Если вы не хотите его искать, напишите я заявление. Поищу, я поищу. Через три дня вам отдадут надо... юрист Я, найду. я, я не найду. сомневаюсь в этом. Ну, слава богу, читать все умеем. Смотрите, то есть вам, буквально на все ваши вопросы, юрист наш, ссылками, на нормативные документы, все. И, И после этого вы уже сможете прийти, уже оперировать. Да какие-то свои э, основном, вопросы. почему такой вопрос был? Ну, потому что у нас же вроде как бы диалог, у нас идет диалог, это же основополагающий закон, неужели ну, нельзя? И, да. и у нас бы, бы, вот если бы мне показали, я бы вообще да, успокоился. все, все видео все. сразу, а вы же не показываете. Закон о коммерческом, да что я должна здесь показывать, же, мужчина, перестаньте. Вот, закон о коммерческом учете. Вот только что газовый закон. Ну, Давайте что это газовый закон. Закон Как хочу, закон? Он, он называется правильно, газовый закон? Газовый закон, так правильно называется. Газовый закон. Да, я читатель. Газовый закон. Так, запишите. Давайте напишите, напишите заявление. А еще один вопрос. Нет, напишите, вы, еще не закончили. Ну, вы, вы нас тут предупредили, да. из-за того, что мы не сопоставили счетчик, да. вы нам не разрешили ставить, да. вы нам даете 20 дней, и потом вы начинаете применять свои тарифы. Да, вот это вот каждому кооперативу такое было дано, вот такая замечательная бумага где про правопорушение. Первый раз вы дали просто, второй раз уже, это уже третий раз право правопорушение вот этого. Вот. Нам надо избежать этого, понимаете? Ну смотрите, пишите заявление. Мы, то есть юрист даст вам ответ, и вы уже будете видеть, как вы избежите или не избежите этого. То, что вы не избежите этого, я же вам только что объясняла, что это уже за нас придумали. Это не закон бургазов. Это закон Украины. Он утвержден Кабинетом Министров. То есть мы можем вообще сейчас согласиться о... на общедомовой а. счетчик, как бы. Так? Вот мы сейчас можем согласиться на общедомовый сущность? Ну, конечно. так мы избегаем этим согласиям дом. Вот конечно. сейчас, прямо. Да, общий, прямо общий сейчас. Дом. Но, только вот такой вопрос. Смотрите, вот мы в рамках того, что у нас, ну, даже много, три там, два кооператива, ну, одно, другое. Нам да, надо, да, ну, то есть, есть, в рамках этих всех, как... ну, нам надо просто собрать жильцо. Вы можете срок там месяц хотя бы дальше? чтобы мы там нормальное решение принять, ну, собрание, это приняли? Да, мы вот согласны к отправлению. У меня уже, у меня уже ближайшее время собрание. Вы поймите еще один. Я живу точно ну, в таком же доме, как и она живет, и он живет, и она живет. Точно так он живет. 1 января 2018 года нам всем открыть альфа. Кто не, не поставит шум? ну мы хотим, чтобы все по закону было, чтобы общее собрание провести, чтобы план провести. Проводите, пожалуйста, проводите. Ну как, как? Вы, а, не вы не можете, понять, вы не увидеть понять, что вы наш Волк уже отчитался Порошенко, что все уже установлено, мы и мы от нас с вами ничего не зависит, что бы мы с вами не говорили. Это ну как бы человек Порошенко вообще получается. понятно, откуда мы знаем. Это Откуда мы да, да. За выполнением этой программы. Нам дали деньги, чтобы мы установили Хорошо. на дом. Ну, давайте, чтобы вас даже у нас нет, нет. какие наши сейчас действия, чтобы все провести в общее собрание, чтобы проект Хорошо. этот Пишем посмотреть. Проекты, проекты хранятся у нас, потому что не вы заказчик. А там, мы, это ну, наши газовые. А, я, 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 по да. а, а да, вот смотрите-ка, вот вернемся к закону. А это наш дом. Дом это наша что? Мы ставим не на дом. Мы ставим на наши газопроводы. Наши. А дом разве тут не трогается? Наши. Наши. Но он разве на висит? На наши газопроводы. А газопровод он же на доме проведен? Дом Это С нами тоже надо как бы договориться про это. смотрите. То есть газопровод это наша собственность. Да, не да. спорю. Вот. А, а дом это наша собственность. Да, не да. Поэтому и да, снаружи, вот и стены это все наши. Да, ваши. Поэтому мы с вами заключаем договор на хранение этого щечка, на ответственность за хранение. О. Если да, но если вы ну, не заключаете этот договор, то есть мы все равно этот счетчик ставим, но только уже будем... Вы пришли У... с нами ругаться, Нет, а, мы а мы вам рассказываем, а что уже придумали за всех нас. И, а. и иначе не будет. И не а -а -а. будет иначе. Это мы а уже тоже поняли. А вы пишете, вот ну я бы на вашем месте поступила бы так. Я бы написала сейчас заявление. Однозначно что адрес такой-то, такой-то, мы готовы установить счетчик, тогда-то и тогда-то. До этого нам нужно процедуру провести. Это был технический директор рассматривает, ага, понимаете? Понятно. Это не просто так. Понятно. Это рассматривала технический директор. После рассмотрения только же вы пишите техническому директору. То есть хотим увидеть то-то, то-то. Хотя вот Ольга Ивановна вам уже ответила, что этот проект это собственность, ну не про газа, мы за него деньги не платим, мы его заказываем. Они, а ну вы на но него ну, не, вот, тоже выделены деньги, ну вот то, чтобы мы его сделали, то есть государством. Поэтому, то есть, я не знаю, как там списке директор будет ознакомливать вас, не будет, это немножко не наш вопрос. Но, то есть, ну, я без этого начала. Понятно, если вы серьезно, спасибо, нет, если не вы разговор. серьезно занимаетесь, если вы не серьезно, все равно будете приведены на И мы, мы все с вами будем отключены. Есть два из них, поставить каждый себе счетчик чтобы не связываться а с нашим ну, государством. Так, это что? Это что что? Как вашу организацию ведет? Вы жертвы. Да, вы Где? Вас где? Вы, вы знаете, <свят> у Вы жертвы. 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 вам жертвы. Вы жертвы. Вы жертвы. Вы жертвы. Я жертвы. От скважины и до моей квартиры. Вот а в этом это вся проблема. Ингария. Ну, правильно. Вот, вот, вы, смотрите, да и... это высший наш орган. Я знаю, Национальная что Национальная комиссия по ну, э, регулированию цен всех, буквально. Не только но и там. Ну да. Вот поэтому ну, тут нету такого, что, выделять, что там за... обслуживают. Да, где-то мы все. там заныкали, и все. То, что, да, это понятно, что мы там. не еще не выполнить. Да, как оратиться, а там мы не найдем с вами. Это точно. надо же сказать.

только пишите на технический директор, чтобы оно ему попало. Это. Фамилию расскажите. там есть образцы. Есть образцы. И, там, вот, и, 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 и вот это все, что вы сказали, что вы хотите провести собрание. Познакомиться с да, проектом. как собрание, провести познакомление с проектом. Честно говоря, я не понимаю, зачем вам этот проект. Ну, надо, так надо. Я же не знаю. Требует народ. Знаете, какой у нас народ? Вот мы здесь спокойно мы с вами понимаем. беседовали. Ну, мы это просто, нас. что... Вот я объясню, почему это собрание. Дом – это, собственно, жильцо. Да Ре я вот, понимаю. решение это о распродажной собственности решает не правление а собрание. Правление – за. Надо. И нам надо решение да. общего да. собрания да. получить, да. Да. чтобы это как бы было разрешение. Да. Поэтому ну, нам это надо время. Не затягивайте вот это все. Спасибо. Да, да, есть, нет, да. процедуру соблюсти да. надо а провести на сезон. Будьте добры, скажите, да. Да. Максима Дия, Тургунова 11. Максима Дия, Дия от слова Диевка, понятно? Да, Максима Максим, Дия 11. Максима Максим. Дия 11, да, да. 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 Шил, Шилгунова бывшая. Укажет а да, и, и, и все приходят. Мы, мы все люди в выходные. И ночью у, и ночи до у до нас до. точно так. же наша работа стоит 100 лет. Поэтому вы рекомендуете людям, кто сможет. Да, вы понимаете. Потому что у вас есть еще какие-то вопросы. Что хотели? Все, спасибо.